Прежде всего, важно, кто больше сохранит сил на последнюю четверть. И удача прежде всего. <laughs> удача спортивная была на нашей стороне сегодня. Это прежде всего общение, это прежде всего жизнь. Это, мы приезжаем сюда с большим удовольствием. Уже много лет, более десяти лет мы ездим на эти турниры имени Баглея. Вот, э, раньше мы играли в этом зале, но где-то пять лет в последних ну, других залах. Я очень рад, что мы вернулись в этот наш зал, в который мы ездили много-много лет назад. Мы, прежде всего, встречаем друзей, мы общаемся, мы двигаемся и живем. Здесь мы живем. Мы, мы очень давно друг друга знаем, по 20, по 30 по лет и больше. Вот, некоторые из э, интернатов, из детских, юношеских школ. Я служил в армии на Украине в свое время. Играл в «Скаки», играл в «Шахтер» в Донецке в свое время, очень давно для меня, для меня я приезжаю, приезжаю, приезжал, приезжаю сюда, потому что конечно, основные годы мы прошли здесь, на Украине. Особенно в ветеранских турнирах всегда, когда приезжают 12 команд, и есть азарт, интерес игр. То есть каждая игра проходила в борьбе. Люди, хоть и уже пожилые, возраст даже играл 60 и старше, они боролись, они доказывали, что они еще при здравии, при силе. То есть вот это, я думаю, самое главное, то есть нести здоровье, показывать молодым, что все будет хорошо, если ты будешь заниматься спортом. Это встреча друзей и соревнования, потому что люди, те, которые играли, там, занимались в детских школах, то есть они как-то уже изначально привыкли отдыхать спортивно. То есть поэтому вот это... То чувство которое ты выходишь на площадку ты встречаешь друзей но одновременно играешь бьешься дерешься чемпионат мира всегда бывает один раз в два года то есть э, команды планируют ехать основной вопрос это финансовый то есть э, поэтому мы планируем вот ехать в орландо это в августе месяце с 20 по 30 то есть если найдем немножко денег там то думаем что поедем то есть и расширим. Но это как бы уже сборная Украина. Здесь набирается не клуб, не в состоянии один там играть на чемпионате мира, поэтому берутся лучшие игроки. Но на базе какой-то команды формируется сборная Украина.